Стоит гак его, да, блядь, низи, что это блядь. Одиннадцать рост, ребята. И вот этот подоконник, он теплый. Вот этот подоконник, где он стоит, он теплый. Там снизу батарея, и вот эта вся плита, она тепленькая, нагревается. Ну, ребята, а кто... Да я как раз на лампа, ну, уже вторую неделю у нас красная лампа. Ему хорошо, там тепло в комнате, там теплые полы включены. Очень тепло в кухне. Такая лампа. Главное, лампа. 24 градуса должно быть, а там больше. А это масика. Но он подрастает уже, да, Коль? Да, подрастает. Коля обид. Обиделся, что сказал эти релки поснимать? Я больше попугая показывать не буду, только. Больше а не так... А в Ютубі? Тож не буду показувати. А як же ти не будеш показувати, а як воно буде в квартирі? А мені не нужны совіти, дурацькі совети мені не нужні. Розберусь без вас, що мені робити, покоя. А кіт лапу не засуне туди, коли клітку? Не знаю. Купіть собі кота, попугая, хто там спрашує, і засуньте його. І побачите, засуне лапу чи не засуне. Віка, в мене куриці нема. Куриця. Хотів прочитати коментарі, ну ладно, я не буду читати. Пишуть, як? Це що за новості, що попугай не покаже. Виграв. Виграли, да, 5-3. Молодец. Сам, сам вел нам покаже попугай. Сам вел не покаже, попугай буде в Києві. Це я буду показувати. Я теж буду в Києві буду приїжджать сніг попуга. Мне просто дебільні дурацкіе, понимаете? Клетка так, а не для попугаї. Не для попугаї. Я ну, Китай, а для чого, блядь, клетка? Для чого? Для корови клетка чи що? Нічого, що клетка продається в зоомагазині і написано для средних пород попугаїв. ней Ні, нічого. Це шо, для кози, блядь, клетку купили чи що? Я не могу понять. Ну, шо це за дебільні вопроси? Для короля, для руки, для чого це клетка? Я, я, не могу понять, что, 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 ты кажется, клетка не для попой. Для кого? Она для морской свинки клетка что? Нет, я не знаю для чего, но это временно клетка, мне все равно. Все равно, что ты купишь другу, правильно? Ну так да. при этом уже сто раз им сказал, что я куплю другу. Какая им разница? Купляй клетку, какую я хочу. Хай куплять и папа, и купляет коробки, клетки, гнезда строить, что хочешь делать. Гнезда строить. Клетка для Коли. Огу, ну, пачу. Хниз, здравствуйте. Ну, да, як задав, будет совєти коли лізете. Одне, ой, я що писали, украли, блядь, попугаю. Він здохне, що вони делають, Боже, ж, шприцов. Но у него была такая конюля длинная, говорит, я ему прям в зло говорит, ну вы кормите со шприца, говорит. Он еще был маленький, говорит, со всеми вот так, чтобы долго не мучиться, говорит, такая штучка, специально засовывают туда и прям заливают ему эту херню, холку, поняли? Ну, я так не могу, мне так жалко. Он со шприца прекрасно есть. У него со шприца так хорошо. Так не реагировать или блочить. Ксения, так там всех надо заблочить. Телезон, да. Спасибо. Коля, купи попугая. Майонез со шприца. Вы шо, с ума сошли? А яку ты хочешь... А яку ты хочешь клетку, Коля? Такую здоровую на подставке какой-то или чтоб на полу стояла? На колесиках клетка. Что, она ездит? Да? да, там такие колесика специальные, чтобы можно продвигать. Нет, нет. Это скворечник здоровый такой? Нет? Там был, да, скворечник, да. Она на пульте? Ларикет, это называется пара. На пульте придёшь. С педалем. С педалем и сюда ещё велосипед крутишь, и впереди клеткой по квартире Такая педида, Хейтеры, педида такая клетка. Доброй ночи. Сайгак его будет катать. Там такая колясочка, Сайгак запрягается и катает по квартире. Бига с клеткой. Yes. Сейчас хуля заблокирує, блядь. Дивите, якої фотографії сам веле найшов. Коло моїй. Еп, твою мать, блядь. Спасибо, що ти показав, я хотів поїсти. Не, не буду. Бачишь? Твою мать. Эта девочка, мы открывали филармонию, мы с ней пели дуэтом. Эээ, там то ли что-то месяц на небе вот с ней пели с этой девочкой. Она в отделе культуры работает. А, а парню, парень, парень шикарный, хороший парень. Он в ЗСУ, он глава культуры. И вот он в ЗСУ, эта девочка его заменяет. Мы с ней пели дуэтом. Ой, блядь, пузела, бачил. Ну, еще раз покажи, ёб твою мать, сука, 86 или 87 килограмм. Ну, тут у тебя и щеки есть тоже. Выноматка, блядь. Вот да тут. Вот матка, блядь. Не, есть не хочу. Поступок. <сих> не, просто интересно, я сам. Я когда нахожу... Не, наоборот, мне наоборот, не нравится. Я сейчас сам нахожу видео свои старые. Боже мой. Это жесть. Я когда смотрю, мне ж плохо. Думаю, фу, все, есть не хочу. Нет.